во избежание естества, течением времени привечный, берзи, стремнится в божества. Дух всезусущий и единый, кому нет места и причины, кому никто постичь не мог, кто все собой наполняет, объедет, зиждет, сохраняет, кого мы называем Бог. И в океан глубокий, чистый. Вера Твоего, Рожденный, Исследовать судеб Твоих. Лишь мышь в Тебе вознесет заяц, величие исчезает, А вечности прошедшую время. А он забыт насть допременную Из бездницы вечности возвал, А вечность прежде века, Рожденный, В себе самом приосновал, Себя собой составляет, Собой из себя сияет, ты свет, отсюда свет и свет, Создавший середину слова, Варенье простирает снова. Ты был, ты есть, ты будешь вверх. Ты есть, природа чьим вещает, Но в моем не сердце то, Меня мой разум Ты есть, и я уже не что. Частица целая я вселенной, Поставлен низом мне почтенной, Среди неизвестного. Бог небесный, И цель существ делал да, всех ной. Я сверхный рог повсюду сущим, Я связник не перебества, Я связаточую живухи чертона чайна божества. Я тема в праге испеваю, Умов дромам повелеваю, Я царь, я рад, я чест, я Бог, но будучи я столь чудесен, Откуда прицел безвестен а сам собой я быть не мог. Твое создание я фундатель, твоей премудрости я два, и жизнь в жизни, благ подать, душа души моей и сад. Твоей по правде нужно было, чтоб бездну смертно приходила мое бессмертное бытие, чтоб дух мой смертность облачился, чтоб через смерть я возвратился, а все, бессмертия мне. Не здесь нет, ни не пости Я знаю, что души моей воображения бессильны, и тени начертать Но если слова твои должны, то слабо, смертно, невозможно тебя ничем не найти. Каким им к себе лишь возвышаться, Безмерной радости теряться И благодарность слезы и слезы. 好好好